Наши шнеки и шнеки-жатки – это использование стали 0,9G2S, возможность увеличить наружный диаметр, изменить толщину витка по запросу клиента. Виток изготавливается с помощью станка ЧПУ Siemens, что гарантирует идеальное соответствие и прилегание витка к трубе. Качественная работа наших сварщиков. На выходе каждый шнек обязательно балансируется. Техконтроль позволяет нашим клиентам получать качественную запчасть. Также помогаем нашим клиентам с ремонтом шнеков жатки.